непонятная радость многих украинцев непонятная радость многих украинцев той ситуации, которая произошла 1 июня в России, где пивдроны атаковали аэродром а как вы думаете, зачем это все было сделано накануне переговоров то есть сегодня уже 2 июня Стамбуле должны состояться переговоры о прекращении этой войны. Но провелась операция с целью срыва этих переговоров. А также Россия в ответ будут запускать ракеты по территории Украины. И будут погибать людям. Вот я говорю, что какая-то странная радость, непонятно. Неужели вы не хотите прекращения этой войны, украинцы? Я не вижу здесь радости. Радость была бы тогда, когда сегодня, 2 июня, в Стамбуле договорились о урегулировании этого конфликта. Я уверен на сто процентов, что Россия так это не оставит. И сейчас вы, украинцы, приготовьтесь, те, которые смеетесь, радуйтесь, приготовьтесь плакать. Потому что будут погибать люди. Непонятная радость многих украинцев той ситуации, которая произошла 1 июня в России, где в дроны атаковали аэродром. А как вы думаете, зачем это все было сделано? Накануне переговоров, То есть сегодня уже 2 июня. В Стамбуле должны состояться переговоры о прекращении этой войны.